Здравствуйте, друзья! Сегодня я вам расскажу всю правду о получении болгарского гражданства. В последнее время появилось много рекламы, которая обещает за 4000 евро, однажды я видел даже за 3000 евро, получение болгарского гражданства. То есть получить паспорт и стать гражданином полноценным Республики Болгарии и, соответственно, жить и работать в Болгарии и при желании работать в любой и жить в стране Евросоюза. И за все это предлагает 4000 рублей. Вот. Есть телефоны, есть адреса. Но я вам скажу так. Вы уже поняли то, что я уже живу в Болгарии не 1 год. И все, так сказать, знаю на своем личном опыте. В частности, о получении гражданства, ВНЖ, ПМЖ и прочих документов для проживания постоянного в Болгарии. Так как у нас в России приближаются выборы, вы сейчас скажете, при чем здесь выборы? Что ты, мужик, гонишь пургу с какими-то выборами в Думу? Причем здесь это? А притом стали наши власти потихонечку приживать хвосты либералам и демократам всевозможным. Ну, так как они люди молодые, неопытные, и от страха они начинают метаться и хотят, так сказать, легко и быстро перебраться на постоянное жительство в Европу. Вот для таких вот чудаков, простаков, эти рекламы, друзья мои, рассчитаны. Одно дело, когда за границу уезжает госпожа Соболь или Жданов, или другие друзья и товарищи по несчастью Навального, то у них, друзья, свой коридор, свои хазы и мазы, как говорится. А вы, простые смертные, если задумываетесь смотаться на постоянное жительство в Европу, должны понимать, что это все привилегия только для господ известных, популярных, но никак не касающихся жителей нашей большой и хорошей, как я считаю, страны России. Потому что для простого человека, пусть он даже и страдает от деспотии Путина, борется за демократию, за светлое будущее России, по приезду, к примеру, по туристической путевке в любую европейскую страну, то бишь, например, в ту же Болгарию, и подав документы на политическое убежище, смею вас уверить, у вас в лучшем случае его возьмут на рассмотрение, а в худшем сразу и вам в лицо его и выбросят. Скажут, езжай, откуда приехал. Виза закончится, и чтобы вас здесь не было. Так вот, никаких простых людей в Евросоюзе не ждут. В частности, Болгария, как пример всего Евросоюза. Почему Болгария? Потому что все-таки одно дело ехать
натурализоваться в Германию, не зная немецкий язык. А другое дело ехать в Болгарию. Все-таки здесь худо-бедно есть люди, которые понимают русский, ну и, как говорится, молодежь у нас сейчас быстро языками овладевает. Можно, так сказать, и молодому человеку быстро освоить этот язык. Но, друзья мои, здесь борцов с режимом Путина не ждут. Смею вас уверить. В любой стране Евросоюза, в Болгарии, в Прибалтике, в Польше, в Германии, тем более еще в Англии, при подаче вашего заявления, в лучшем случае, вам его возьмут и скажут, типа, иди-ка, друг, погуляй еще годок-другой. А могут сразу выслать. Или просто скажут, поживи, у тебя там сколько, 3 месяца виза, вот поживи, сможешь зацепиться где-то, найти, так сказать, работу, где за тебя работодатель напишет бумагу, что он тебя берет на работу, то можешь, так сказать, остаться и уже идти по рабочей визе. А так, по политически, друзья, по мигрантской, по беженской, здесь никого не принимают. Принимает только, теперь уже с большим трудом, беженцев, мигрантов из Сирии, Ирака, Афганистана теперь, как вы знаете, ну и стран Африки, естественно. Под это мы, России, не попадаем. На словах они, конечно, гнобят нашу политическую систему и ужасный деспотический режим Путина. Но на деле они вам ничего не предложат. Никаких подъемных, тем более, как дают африканцам и арабам. И тем более статус политического эмигранта вам, тем более беженца, не дадут. Дадут такое только видным борцам, таким как Соболь, Жданов и прочие публики, которые крутятся на экране там. Яшин, например, вдруг решит поехать, его примут. Вот. Ну а теперь перейдем конкретно, к конкретике. Как получить паспорт на примере Республики Болгарии? Да, если вы получите паспорт Республики Болгарии, действительно вы можете, как любой болгарин, поехать в любую страну Евросоюза и там заниматься, так сказать, любимым делом. Или учиться, или работать. Никто вас оттуда не выгонит. Ну, кроме, естественно, Англии. В Англии уже вас не пустят с этим паспортом. Как это было раньше, до Брексита. Поэтому рассмотрим этот вопрос более внимательно. То, что вам предлагают за 4000 евро, и вы с радостью клюнете на это, то можете проститься с этими 4000 евро и больше о них не вспоминать. Потому что на самом деле, друзья мои, получение гражданства даже в Болгарии, я не говорю уже о других европейских странах, это долгий, изнурительный труд. Даже наличие недвижимости в Болгарии вам ничего не гарантирует для получения гражданства. Никаких гарантий. То есть, имея, например, дом или
апартаменты на курорте, на Черном морском побережье, вы имеете право, если вы будете проживать больше полугода в год, то есть больше 185 дней в году на территории Болгарии и будете иметь документы на недвижимость, вы пойдете в миграционную службу, и там вам будут выдавать каждый год в течение 5 лет так называемое ВНЖ, временное разрешение на постоянное проживание. Вот так вы 5 лет, чтобы у вас в сумме, значит, получилось на каждый год больше полугода. То есть, в принципе, вы можете 2,5 года, грубо говоря, прожить непрерывно в Болгарии, а потом на 2,5 года уехать, например. И потом за месяц приехать до окончания этого срока и начать оформлять ПМЖ, которые, чтобы его оформить, это нужно еще как минимум 3, 4, 5 месяцев. Вот. И вот когда вы вот это все оформите, друзья мои, и получите это ПМЖ или ДВЖ, ну на ДВЖ я не буду останавливаться, это тоже самое что ПМЖ, но его получить сложнее, потому что там нужно жить по 10 месяцев в году в Болгарии. Поэтому я этот вопрос вообще не рассматриваю. В течение каждых 5 лет по 10 месяцев. Поэтому я рассматриваю ПМЖ, чтобы было понятно. Дальше вы когда получите ПМЖ, да, у вас после 5 лет проживания по ВНЖ и получения ПМЖ, который дается на 5 лет, еще 5 лет, итого в сумме 10 лет, вы действительно имеете право получить болгарское гражданство. Но здесь одно но. Это не дает вам автоматически получение гражданства. Вот эта система. То есть эти даже 5 лет проживших ПМЖ вы не сможете получить. Потому что, друзья мои, вам придется вкладывать денежки и большие. То бишь 1 000 000 евро государственной облигации Болгарской Республики. Есть такие у них долговые обязательства в форме облигаций. Вот вы их покупаете, и тогда у вас появляется, друзья мои, право получить болгарское гражданство. Вы понимаете? Есть у вас там 1 000 000 евро? Я думаю, что 1 000 000 евро у вас нет. А больше, друзья мои, для простого россиянина никаких ходов нет. И пусть вам не рассказывают сказки, потому что только лишь те, кто были рождены от болгарских родителей или кто заключил с болгарином брак, или же у него в роду были болгары. Только те, друзья мои, имеют право на получение болгарского гражданства. Поэтому все эти сказки за 4000 евро вам что-то дадут, друзья мои,
что только ПМЖ вот эти вот 5,5 лет платить каждый год оформление ВНЖ, это же все не бесплатно. Я уже не буду перечислять, сколько там нужно документов каждый год подавать. Но я вам скажу, что это где-то в районе 4000 евро и стоит. Понимаете? То есть то, что они вам говорят, мы вам за 4000 сделаем гражданство, паспорт, по-честному, это нужно 4000 тратить на получение ПМЖ. Вы понимаете? Вот за эти бумаги, за разрешение, за карточки. А вам предлагает как бы сразу вот 4000 и вам гражданство. Ну не может так быть. Да, была здесь 3 года тому назад разоблачена группа деятелей болгарских, которые действительно умудрились оформить на граждан России, Турции, Украины, ну где-то в районе 1500 вроде даже. Ну, мафиозная группа, которая обходила все эти рогатки и как-то, имея доступ в Министерстве внутренних дел, где оформляется гражданство, как-то вот эти протаскивали документы якобы как людей экономических, то есть которые вложили в экономику Болгарии не меньше 1 000 000 евро. Вот. На самом деле там были подставные, я обращаю внимание, не так просто там, а именно экономические граждане, их еще так называют, которые якобы вкладывали 1 000 000 евро в болгарскую экономику. Через облигации, через там всевозможные механизмы. Главное, чтобы это все проходило через банк болгарский. И потом выяснилось, что они действительно клали эти деньги. А потом резко на следующий день после получения гражданства эти деньги извлекали из банка. Другое дело, где они эти 1 000 000 евро брали, это другой вопрос. Вот. И вот это вот все разоблачили, друзья мои. Более того, все эти люди, которые потратили, я думаю, не 4000 евро. Сами понимаете, такая операция стоит намного дороже. Я подразумеваю, что в 10, 20, 30 раз дороже, чем 4000 евро, которые предлагаются. Все эти люди были разоблачены. У всех этих людей были отобраны болгарские паспорта. Вот так вот. Вот это закончилось все для людей, которые хотели обойти вот эти законы. Так что мой совет, друзья мои, ни на какие уловки и предложения, которые в интернете гуляют, на ваших смартфонах, которые выскакивают в Гугле, реклама, не обращайте на это внимания. Никакой болгарский паспорт или румынский паспорт или польский паспорт или венгерский паспорт за 4000 евро вы, друзья мои, не получите. Потому что только официальное оформление, честное официальное оформление этих документов стоит, я думаю, в разных странах по-разному, но где-то в районе 4000 евро. Так что даже если предположить, что они там как-то могут сделать, то эти-то документы, они все равно должны оплачивать эти все квитанции, все эти налоги и все прочее. И все эти фотографии, эти нотариальные заверенности, эти справки. То есть эти 4000 это просто пойдет на вот эти все справки, если так вот, по-честному. Но им же нужна маржа, они же не будут вам бесплатно это все сделать. Значит, им какая-то сумма нужна.
Потом, как я вам объяснил, это процесс может продлиться 10 лет, не меньше. Нет, каких 10? 12 лет. Даже если они будут вас вот так вот проводить честно, чтобы у вас потом не отобрали паспорт и под жопу коленом не выкинули из страны. Без права на 10 лет въезжать в Евросоюз. Поэтому сидите, как говорится, дома, тихонько, и никуда не рыпайтесь. Занимайтесь учебой, работой, не отвлекайтесь на всякие политические мероприятия, которые могут привести вас за решетку, как говорится. И не думайте о том, что вы куда-то эмигрируете, и что-то вам дадут, или вы купите паспорт, гражданство, и будете там воду мутить в России. Ничего у вас не получится. На этом я заканчиваю, друзья. Будьте внимательны. Никаких паспортов в Евросоюзе за 4000 не выдают. Это, как говорится, не рынок и не базар. На этом я, друзья мои, заканчиваю.